Виктор Федорович, здравствуйте а, Скажите, пожалуйста Во-первых, почему мы в Ростове сейчас находимся Не в Москве, не где-то еще, почему именно в Ростове И а, второе, прокомментируйте ситуацию в Крыму Какое вы видите дальнейшее решение событий В Крыму В Крыму сейчас Симферов, ну, Симферополь, Симферополь пожалуйста. А здесь Аркадий Назаренко, РНТВ, Москва а, Что по-вашему там а, Произойдет в ближайшее время Спасибо Я в Ростове нахожусь Потому что у меня недалеко здесь от Ростова проживает мой старый друг. Да. И я приехал к нему для того, чтобы найти у него хотя бы временное убежище на это время. Что касается Крыма, я считаю все, что происходит сейчас в Крыму, абсолютно естественной реакцией на тот бандитский переворот, который произошел в Киеве. Та узурпация власти, которая, я бы сказал, была сделана с кучкой радикалов в сравнении с 45 миллионным населением жителей Украины. И крымчане, естественно, не хотят, подчиняться и не будут подчиняться националистам и бендеровцам. Абсолютно понятно желание простых людей, крымчан, к самоорганизации, к созданию отрядов самозащиты, которые сейчас создаются в Крыму. Они, конечно, хотят защитить свои дома и свои семьи. Это тоже естественное желания людей. Но я, я думаю, что крымчане меня слышат, я тоже обращаюсь к крымчанам с просьбой не допустить кровопролития и междуусобицы. И как действующий президент Украины хочу заявить, что Крым должен оставаться в составе украинского государства, сохраняя широкую автономию был вопрос справа, пожалуйста.